Всем привет! Я художник Андрей Клишин, рассказываю о своих картинах, о их странных связях с тем, что происходит с нами, с тем, что произошло когда-то и, наверное, с тем, что произойдет. Сегодня хочу вам показать одну из моих давнишних картин. Это картина «Маска домовой». Какая-то случайная такая абстракция, какая-то случайная такая вариация на тему такого непонятного существа. Но когда эту картину увидела моя дочка, она мне сказала, папа, это прямо точно дедушка Валя. Дедушка Валя это ее дедушка по материнской линии. Не знаю, можно ли увидеть здесь прямое сходство, вряд ли. Скорее всего, это какое-то сходство внутреннее, сходство образа, сходство того, чего несет этот образ, той энергии, того настроения, той улыбки, может быть, того разреза глаз и так далее. Сегодня я вам покажу значит, из моей родословной книги, где я собрал всех моих родственников, в принципе, всех родственников моих детей – это родословная книга для детей. Вот. Ну, посмотрите. Вот это дедушка Валя в молодости. А вот это дедушка Валя уже в зрелости. Ну, не знаю, насколько похож или не похож. Но я все-таки придерживаюсь мнения, что каждый из нас несет в себе какую-то сущность, не знаю, какую-то энергетическую или эмоциональную какую-то э, направленность, которая остается в картинах, остается в, в памяти, в душе у других людей просто художники могут изобразить это визуально в виде какого-то образа на полотне и поэтому вот так получается, что мы видим какой-то образ вот в данной картине. Это не обязательно должно быть лицо, это не обязательно должно быть какое-то конкретное, не знаю, там, существо. Это может быть какой-то образ, ну, не знаю, какой-то абстрактный образ, может быть какой-то предмет или какой-то пейзаж. В общем, что-то такое. И вот мне кажется, что эта картина, вот она об этом. Хотя я закладывал сюда совершенно другое. Мне показалось, что это вот домовой, это житель, это дух какого-то помещения, дух какого-то дома, который оберегает всех жильцов, заботится о них, ну вот, а дочка увидела в этом совершенно другое. Надеюсь, вы не испугались этого существа. Это всего лишь навсего дух дома домовой. Пока!